И всем привет, друзья! С вами, как всегда, я Дарзи. И сегодня я вам покажу, как построить крутый, красивенький дом в Майнкрафт. Ну что ж, погнали! Так, ребят, подождите-ка секундочку, мне что то постука в двери. О, да, привет, ребят! Э, что вы делаете? Что вы делаете? Что вы делаете? Э, отпустите мои руки! Жители, моя цавана вкрала ваши изумруды. Да-да, цавана! Я ничего не делала! Полиция! Что? Отпустите меня! Я мое... Ай, ребят, вы сейчас, наверное, не понимаете, что происходит, но эти жители взяли меня и отправили меня в тюрьму. В тюрьму, представьте! Но вы шпонты помните, я ничего такого не делала. Это можно понять по моим видео. А они меня сковали сюда за шузики с чел, меня сюда закинув. Какие-то полицейский сказав мне, то скоро будет прогулка, а потім ежа и отбой. Hmm, ребят, у меня есть такие чувства, что мне надо сбежать с этой тюрьмы. Реально, так <feet away> да, конечно же, это не дело. Надо отсюда сбежать. Прогулка, выходь, дарди, чья-то тебе давай выходь. Э -э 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 Пришли, ю ну, открой мне тогда камеру. Все, давай на прогулку и без движений. Да, иду, иду, и я иду. Жители, отойдите. Ребята, вы бачили, там есть рейтер стоит, шутся за тюрьмой. О, тут тоже такие прикольные доспехи. Эм, э, вот тебя сюда, там мне кто-то подскажет. Да, да, Волосы туда. Угу. Ну и что тут рубить на эти Ребят, вы вообще бачите, что это за тюрьма такая? Ё-моё. Так, подожди, вдруг тут есть какие-то выходы, входы? Че тут может есть какая-то вертолетная площадка? Я не знаю тут турели. Эм, Я поняла, ну, ребят. Я остаюсь тут жить. Блин. Так, -мо. Что там выглядит из тюрьмы? Там выглядывает что-то. Давайте пройдем, пробежимся и поднимемся, что там. Житель сорян. Так, кошки. Что делать кошки? лестница. Ребят, вы мне, наверное, расскажете. Да блин, Дарди, поднимусь просто по этой лестнице и спрыгну туда и прыгну. Ребят, а вот эти турельки турель, вам не говорить? Я хочу зайти вот сюда, подняться. Так, я тут. Опа, по полицейскому вертолет. Я зараз что так быстро сможу сбить ты так. Ну давай, открывайся, открывайся. Открой. Т Ребят, тут надо ключ, я Да не более, что все за надо ключи. Так, ладно, спускаемся, а тут там пальцы. Так, прижалась максимально, максимально прижалась. Сюда даже не можно ходить. пожарная лестница, все. Валим, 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 валим на гелики. Так, Ладно, ребят, просто играем в волейбол, в футбол. Мячик эм, такие дикие странные у вас тут в этой тюрьме. Эм, ну, ладно. Заключенный Дарди, проходит на обед. Всем на обед. Эм, там кто-то еще говорит, ладно. Эм, полицейский, можно я пройду туда? Дарди, ладно, проходим. Жестыки. А Хочу смотреть в тей тюрьме. Дарзи, давай! Я напишу, да ясно сказал. Ладно, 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 все. Блин, что-то такие. Я надеюсь, тут да, хотя бы нормально, блин. Опа. Добрый день, товарищи полицейский. Здрасте. Ё моё, ребят, я не думал, это что окажусь в такие жопе. Хм, ладно, тут наверное еду себе надо заказать. А где все остальные жители? Чего вы наиграете? Это для меня какие-то особые режимы. Эм, ладно. Ребят, я бачу там сундук. Вы бачили? Вот, там, вот там вот сундук. Вы бачили сундук? Я бачила. Погнали, погнали, посмотрим. Добрый э, день. Э. Добрый день, заключенный. Что будет жарань? Эм, понятно, тут у меня кайфу нет. Эм, э, э, ну, еду. Ну, хлеб дайте мне. Хлеб, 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 заработаем Так, ребята, давай, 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 так, не давайте это. Так, что-то такие. Так, э, так, думаю, собрал. Забрав... Э, шо шо э, э, ты что там пробыла? Ты что там пробыла? Э, э, Злобини! Ребят, валом, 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 валом! Валом, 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 валом! Я Э, -э, черт, -э, -э а, а! Так. А! -а, -а, -а! Ты не юный телец, я познаю. А! Ты мне, блин, фингал, что не поставила. Посади там и подумай над своим поведением, ребят, черт возьми, навидишь, знала, это на первом этаже полицейские, я хорошо, даже на меня хотя бы смотреться было, так, эм, что-то такие вообще взяла, эм, спорчный, спорченный энергетик, ладно, плохо и якость книжка. Так тут никто не бачит О, Кстати, там часы прикольные. Интересно. Такие старые часы типа чешу, я не знаю. Прикольно тикает. ⁇ Мо ⁇ а вдруг мне вылыки срок дали, и я не смогу оттуда забежать. И мне придется отсидеть. Их тоже для вас такие видочки буду снимать. Ребята. ⁇ -мо ⁇ ладно, забьем на эти часы просто. Давайте поднимемся тут тихонько. Там на нас полицейский пялки. А мы вот сюда присядем. Что там произошло? Что там было? Что там произошло? Эй! Ладно, видимо, ничего важного. Погнали, сядем сюда. Обдумаем мысли. Давайте все-таки поднимемся, что за да что там происходит, ё -моё. Давайте подивимся, что это такие за фигня вообще. Что там происходит? Ждем. А, ребята, что там за эффекты? Ё-моё! Что это за Ем, странно. Ладно, давайте уже давайте просто. записку. Давайте. Так. Що ем, це таке? Давайте прочитаємо. Якщо ти це читаєш і ти зекта, хочеш втікти за тюрми, знаєш за до нашої тюрми і мусорка, до якого я хожу кожен день. І якщо ти покладеш туди цю книгу, я прийду до сьогодні, чи завтра, я прийду. и туда покладу дещо. Интересно, что, что тебе нужно для того, чтобы ты Это будет лежать в мусорке. Чекаю на тебя. Зек 217 03, 03 4 может 0 4 23 урок назад. Сам главное, что у нас здесь какие-то энергетики. Ладно. Наглючу на о, э, да, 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 да встаю, да, что такие, что такие, что такие. Быстро в новую камеру под номером 7, либо 9, решать сами. Да, да, я пойду, я пойду, тут так э, хорошо. Блин, ребят, я вообще там садила, но какого плана не продумал. Я знаю только что мне нужны такие еще прогулки. Так, э, сюда дадите. Так, только у меня уже есть, у меня уже есть маленький, маленький чуть-чуть, давайте подойдем к полицейскому, давайте поднимемся даже. Добрый день, товарищ полицейский. Да, здорово. Давай в камеру иди. Подожди, я вам вот так просто, перед тем, как я в камеру зайду, я вам хочу руку пожать, так подружески. Руку пожать? А за что? Ну, у вас так в все круто в тей тюрьме, все так ново. Вот это вы так, самый главный вообще. Я считаю, вам надо звать, отдать самое главное звание в тей тюрьме. Да? Ну ладно, давай пожмем. Да, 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 вот так все, подружки. Ладно, я уже пойду свою камеру. Так, ребят, <соцентричный> я вкрал у тебя охранник ключ. <соцентричный> так. Ладно, давайте поднимемся, что там. Только для того, чтобы мне открыть, мне надо, чтобы... Опа, ребят, не понял. Не понял. Ребята! Рычаг, какие мою камеру открывает, отпав. Это еще лучше, значит, я смогу просто с легкостью открыть камеру. Даже если это ключ не подходящий, то что он уже, типа, ну, ну, типа, замок, уже все. А давайте просто зараз подождем ночь. И тут вы просто посидим на нашем троне. Погнали. Ой, боже, боже, боже. Эм, ребят, тут уже это, как бы, ну, это, уже стемнило. Так что можно и ты уже пробовать что-то. Заключение, отбой! Да, да, да. Все мы прекрасно знаем, заключение, отбой, mm -hmm. да, да. Ну что ж, рядом полной темревой и идем. Блин, вот я вас сижу, думаю, вечер наступил, Не наступил, надо посмотреть. Ну, чтобы я как раз таки уже время. Так, все охранники, наверное, уже спят. Ребята, уже пора действовать. Надо по пройти. Там кто-то в камере. Закрыем его. Идем ты поднимемся. Там заключение. Надо аккуратно что там с кинчиком происходит ладно это уже не важно нам надо забрать ключ не спрашивают а зачем так надо а заключенный видимо в туалет это просто и все так если там хотя бы кто-нибудь будет ребятки то надо его пришли там поварал и фильмы наверное, на мебаре. Погнали. Ребята, тут настоящий полицейский сундук. Так что тут вот у нас схема вертолета. Цена, походу, понадобится, да, да, да И ключ. Ну ладно, давай это собираем. ребят. О, привет, Зак. Нам надо возвращаться. Эм, Че все камеры открыть? Ладно, это не важно. Ребята, нам надо возвращаться. Опа. Вы скажете, чего я ночью напишу, я не закинул записку. Эм, а, ты тоже який зак. Понятно, ладно. Вы скажете, мне ничего я ночью Я пошла, я не закинула записку. Да то что, ребятки. Это было бы очень палевно. Снизу очень много охраны. Давайте лучше спать. И, и вы сейчас скажете, что я разговариваю шепотом. Потому что охрана тут и везде. Можно вставать и ты. Дарзи, на да прогулку. И все остальные, на прогулку. Хорошо. Добро. Иду. Ребята, просто все отлично. Все, мое, просто отлично. Я, наверное, была первой. Погнали быстро пойдем. Пойдем и... Пойдем и положим записочку. Положим записочку. Опа. Записка. А это что? ящик инструментов. Опа, опа, опа. Ну что ж, можно идти. Нам в другую сторону. Валим, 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 валим на гелике. Ладно, ребят, включусь тогда, когда уже будет вечер. Блин, ребят, какой бред. Я бачила, это много жителей ходило туда, уже тут холодает, но нас до сих пор не забирают полицейский назад туда, в тюрьму. Ну, это а повод посмотреть, чи записочка там. Там, наверное, твой житель, Зэк, сейчас стоит. Здорово, житель, Зэк. Здорово. Так. Я не понимаю, чего я где его Ну Ладно, открываем. Ребят. Ребят. Ребят, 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 Я на верю, что я это сделала. Я на верю, что получилось за... Казалось бы, два дня, другой день. Ладно, просто надо. Ты шел? у тебя есть платность? Тихо, тихо. Лучше отойди. Ты куда? Ну, важно. Потом будешь у меня слышать в новостях. у я тут сижу незаконно. Опа. Так, мы уже на крыше. Уе, какая тут пушка. Так, схема вертолета. Давайте поднимемся. Угу. Да, стой вертолет. Так. Вот, говорит, бензин надо заливать. Так, стоп, бензин. Точняк. Але у меня бензина нет, але просроченный энергетик может быть якость подойдя. Так, поняли. Говорит, надо заливать сюда. Поняли. Так, есть. Хорошо. Вылыл теперь ящичек инструментичков. Тут вроде бы ничего. Опа, тут есть тейка паука. Как бы дотянуться еще? Оп, тут закрытый болтик на... Оп, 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 оп. Фу, на прыжках, на прыжках. Фу. Ладно. То самый заветный ключ. Я просто не умею на вертолетах ездить. А это мой единственный шанс. Опа. Кажется, открылась. она мне поддалась. Да, есть. Ну что? Погнали. Ё-моё! ё Да! Прощай, тюрьма! Опа, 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 ребят! Это был мой самый лучший побег. Как хорошо. Сбег ты на вертолете, а там зараз по мне, наверное, будут стрелять с А я лучше просто полечу в свою любимую деревню номер 11. Підполтаю. Ну что, ребят, с вами была, как всегда, я, Дарси. Подимся, что будет потом.